Музика це справжні ліки для зілення душі і тіла. Вітаю вас! Це програма Ероздоров'я. Я Валентина Берник. У вас поганий настрій, щось не ладиться. Тоді увімкніть музику. Ще Піфагор, який створив теорію про музичні числову будову космосу за допомогою мелодії, лікував хвороби душі. Мовою сучасника різноманітні депресії у стародавньому Єгипті хоровим співом позбавляли від безсоння. А у стародавній Греції звуками труби зцілювали від радокуліту і нервів. І це далеко не весь перелік цілющих властивостей мелодії. Які вони і кому допоможуть сьогодні? Ви дізнаєтеся. Які мелодії зцілюють, а які вбивають. Чому співати корисно? У чому феномен колискової? Та як за допомогою музики сформувати характер дитини? На сам кінець, як завжди, спростуємо найпоширеніші міфи. У нас в гостях Стефан Дириця, музикант, диригент, музикотерапевт. Вітаю вас, пане Стефане. Добрий день. Добре, день. скажіть, будь ласка, це таки на чому ж базується ефект музикотерапії? От на якому рівні він впливає наші органи, системи? Поясніть сам механізм, чому відбувається зцілення? Давайте начнем с всем известного Сократа. У него есть интересное выражение. Он сказал, нельзя лечить глаз отдельно от головы, а голову отдельно от тела. Точно так же нельзя лечить тело отдельно от души. Поэтому, в принципе, если по большому счету смотреть, то музыкальная терапия способна излечить и душу, то есть внести в нее нормальное состояние. Сгармонизовать, и соответственно, таким так. чином, наплывает и на физические наши системы. Так, но музыка, как и вибрация, которая нас окружает вокруг, влияет непосредственно и на каждую нашу клеточку. Если... Нормализуются вибрации на клеточном уровне, правильно, На уровне, так. А если учитывать, что наши клеточки состоят из воды? А вода особенно, на 80%, вода особенно реагирует на информационное пространство, которое нас окружает, то, естественно, музыка, являясь гармоничной, мелодичной или просто являясь высокодуховной, гармонизирует структуру воды, из которой мы состоим. Это все очень просто. Но начиная с души, мы доходим до самой, до последней, до, до клеточки. Поэтому музыкальная терапия является одним из самых распространенных в мире. И был, э методом лечения. Может быть, в нашей стране немножечко еще он начал, начинает только-только-только возрождаться. В принципе, он есть и был. Это народные пения, это фольклор, но классическая музыка. Має свою особливу Маю... дію, ми про неї, да, до речі, да, трошки да, пізніше да, поговоримо. Да, да, да. От скажіть, мабуть, ще від нашого зачаття, ще коли ми перебуваємо в утробі матері, і ну, до кінця наших днів, ми сприймаємо світ через світ музики, через світ звуків. Да. Які звуки нам шкодять, а які навпаки є хороші? Як вони взагалі впливають на формування особистості? Є ще Альфред Томатіс, а Альфреда, Альфреда Томатіса можна вважати першим музичним терапевтом сучасності, який дійсно приборами смог музику визмерити. какая музыка, какая вибрация, какая полезна и так далее, и так далее. Он выяснил, что формирование личности начинается еще в утробе матери. Дальше он обнаружил, что первый орган, который начинает работать у маленького эмбриончика, это ухо. Дальше он еще дальше обнаружил, что музыка Моцарта является самой благотворной, хотя другая классическая музыка тоже, но музыка Моцарта является самой благотворной для развития ребеночка. На сегодняшний день на эту тему написано столько работ. Японцы очень далеко. Есть такая книжечка Масару и Буку, называется «После трех уже поздно». Если прочитать эту книжечку, то становится понятным, что мозг ребенка, на нейронном уровне, развивается очень плодотворно из живота матери и до 4-5 лет. 80% мозга нейроны берутся в такие красивые связи, как паутина получается в голове у ребеночка, если в это время его окружала высокочастотная вибрация. Первое место по положительности влияния на мозг занимает колыбельные матери. Хорошо, мама на работе. Как заменить? Это может быть бабушка, но это уже не мама. А бабушку может заменить только классическая музыка, пение птиц и дельфинов. Дальше эта шкала продолжается, у нас просто не будет, наверное, времени все, а на седьмом месте песенки из детских мультфильмов, что меня сильно удивило, почему так. Потому что они не обладают высокой духовностью, в основном ля-ля-ля, тря-ля-ля. -ля. А маленький ребенок, который мы думаем, что ничего не понимает, на самом деле все прекрасно понимает. И мозг его развивается без его как бы желание. Я знаю, что музыкотерапией вы начали заниматься уже в таком дорослом веке, так, и перед тем, как начать его это напрямок ликувания и терапии, ви вы не выпробовали его на себе. Вот, какие, какие, может быть, чудо в вашем жизни выникло? Что вас переконало, что это действительно эффективно? Вы правы, Валентина, именно так и произошло. Я решил в своей жизни, если что-то кому-то рассказываю или пытаюсь доказать, то сначала это все проверяю на себе. Если это эффективно, я могу другим рассказывать, позволить себе это делать. Если нет, то нет. Так получилось, что у нас с женой не было ребенка очень долго, 18 лет, и у нас было ну, много выкидышей, не буду говорить сколько, потому что это негативная информация, которая плохо подразумевает зрителей. Но вот 40 лет родился у нас ребеночек, и родился он благодаря тому, что мы посетили великого, считаю, человека современности, Коновалова Сергея Сергеевича, который являясь кардиологом, играет на своих сеансах в Санкт-Петербурге на рояле. То есть просто выходит и играет в зале на рояле, много играет произведений, мало произведений, но пребывая и слушая его музыку, с нами что-то такое произошло, что мы приехали в Киев, и у нас родился маленький ребеночек, мы не ходили ни в какую поликлинику, как раньше, мы много чего делали, даже делали микрооперацию, Mm -hmm. кусочек моей ткани вживали моей жене. Ну долго рассказывать, сколько это 18 а лет просто... спротивало. Родился Сереженька, и вот э, на таком как бы подъеме, когда это все произошло, я решил тоже в Киеве организовать что-то подобное и лечить людей классической музыкой. Кстати, вы сейчас выпустили целую низку да, да. диски из музыкотерапии. Я пропоную сейчас, чтобы не только говорить, а чтобы да. мы еще и почули, например, да. фрагмент да. одни из композиций с этого диска. Пожалуйста. Давайте сейчас мы включить, Прекрасно. мы послушаем. Давайте. просто невероятная музыка, атподыднание классики с резонантными звуками природы, с звуками птахи. Почему да, да, да. вы, вы решили подыднать? Почему не просто классика? Что закодовано, возможно, в закодовано, можно в музыке? Карлсон, американский исследователь, обнаружил, что растения, человек и животные во время переваривания пищи, то есть их органы пищеварения, работают на частоте от 4 до 5 тысяч герц. И он заинтересовался, какие же звуки природы дают такую же частоту. Оказалось, кузнечики. А какая музыка? Музыка барокко. И он сделал такой уникальный диск, просто взял музыку барокко, куда наложил звуки кузнечиков. И одно растение, которое вырастает 50 сантиметров, всего лишь стал поливать, как во время полива и вне корневой подкормки, брызгается mm -hmm. по листикам, mm -hmm. стал ставить этот диск. Вот растение, которое вырастает только 50 сантиметров, выросло за два года до 400 метров. И Просто они его вели по лаборатории, да, 400 метров, оказалось, что вот эта вибрация необходимая именно для того, чтобы усваивалось правильно усваивалось питательные вещества, повысилась повысила работу правильную работу пищеварительного тракта в 700 раз. А если перекласть этот досвид рослины на людский организм? Так это подходит для человека. И вот это заставило меня впервые соединить музыку барокко и первый мой диск, так и называется «Восстановление органов пищеварения». Я просто... Мы записали у меня на даче, кстати, с моим звукорежиссером, это была первая работа, 77 видов кузнечиков мы нашли. Ну там сверчки, стрекозы и прочее, Но, и прочее. прочее. Да, да, да. И потом мы соединили с этой музыкой, когда я стал на сеансах с эту музыку во первых наладилась лучшая работа у всех и желудка и кишечника но главное им так понравилась сама красота но вы посмотрите как природа все продумала во время созревания я потом позже заметил во время созревания всего на даче а это нужно пищеварительной системе растений поют кузнечики а не птички а весной, когда нужно 8000 тысяч герц, поют птички для того, чтобы растение пробило. Это за природу вечу, это да, необходимо. да, это чудо. После этого диска я стал искать, какие же вибрации могут дополнить классическую музыку, к примеру, для центральной нервной системы, для сердца, для щитовидной железы, для всех органов есть такие вибрации. Например, а ну расскажите, для например, каких захворюваний, какие вибрации, кому закакращие подходят? Например, если берем центральную нервную систему, есть у нас главный, главный командный пункт, называется мозг человека, так? так мозгу полезнее всего 8000 Гц. В природе 8000 Гц дают птички и дельфины. Классическая музыка 8000 герц дает только самая красивая, самая романтическая, самая мажорная, самая оптимистическая. И мне ничего не оставалось делать, как соединить вот это вместе. Ну, правда, я такой диск я делал ни много, не мало, 5 лет. И называется «Восстановление центральной нервной системы». Мы сейчас кусочек вот слушали концерты э, Моцарта 21 для фортепиано и оркестра. И результаты превзошли все ожидаемые. Эффект был просто невероятный. Почему? Потому что классическая музыка – это прекрасно, но когда она сочетается со звуками природы, например, пение птиц в весеннем саду. Почему я еще это сделал? Потому что нашел такие данные. Опять же, это, по-моему, немцы сделали такой эксперимент. Человека, находящегося в депрессивном состоянии, просто выводят на прогулку в сад, где поют весенние птички. Ничего не меняется его в его жизни. Кредит как был, так и остался. Какие-то неполадки в жизни есть. Но через этот 45 минут он начинает улыбаться по иншему дивиться на свои проблемы, по... же внутренние... Дело в том, что если даже он этого не захочет, на физическом уровне эта вибрация воздействует на мозг, и человек начинает улыбаться. А улыбочка нам нужна для чего? В это время 77 мышц, мимических мышц лица начинают массировать лицо так, что мозг получает столько крови, сколько ему нужно, а если наоборот, то нет. Що ж, ми вже почали, ми послухали Моцарта, ми вже почали трошки про нього да, говорити, да. але є такий навіть і вираз, як еф, ефект Моцарта, його феномен. Да, да. Я знаю, що Моцарт слухав, от говорить така одна історія, в чому є якби, його геніальність, тому що да, він слухав музику ще, коли він був у матері. А в чому ефект? Мама пела ему колыбельные, папа играл. Папа был известнейший же скрипач Леопольд Моцарт. И он пребывал постоянно, постоянно, вот в таком звуковом аквариуме звучала постоянно классическая музыка. Поэтому первое слово, это было не слово, а он подошел к клавесину и начал играть. И папа подумал, что это он просто балуется. А когда он послушал внимательно, то это оказалось, что это одна из очень красивейших мелодий. Он сразу ее сыграл. Это Моцарт. К сожалению, я понимаю, что у меня у нас не так много времени, я мог бы рассказывать о Моцарте долго и долго, потому что я с 4 лет занимаюсь музыкой, Моцарт — это просто моя жизнь. Но вернемся к нашим ученым. Они стали докапываться, ну почему музыка Моцарта? Почему музыка Моцарта? И доводов очень много. Я про последний только расскажу, который у меня самого немножечко так шокировало. А оказывается, центральная нервная система наша работает так. 30 секунд. Напряжение, 30 секунд расслабление, 30 секунд напряжение. А музыка Моцарта, она так и построена. Она из постоянных крещендо и диминуендо состоит. То есть это вилочки такие. Крещендо, крещендо, 25-30 секунд, деминуэндо. Если это попадает в резонанс с человеком, и человек действительно слушает музыку, а не просто проходит транзитом эта музыка, то центральная нервная система, входя в резонанс с музыкой Моцарта, начинает восстанавливаться. А если центральная нервная система работает гармонично, всем остальным органам и системам деваться некуда, потому что она командует всем организмом, единственное сердце, только наше сердце работает отдельно. Мне хотелось бы узнать себе два. Вот мамы, которые сейчас, будущие мамы, которые да. ждут детей, або да. какие то маленькие дети, какие они могут задатки в детстве развивать? Я знаю, что у вас есть хлопчик, который пришел в эти этапы да, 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 да. слушания музыки, Вид зачатие, может быть, и да. зараз. Я к совплину на нем. Вот я сейчас буду рассказывать о нем. И то же самое советую сделать всем, кто... Слышит и понимает, о чем я говорю. Во-первых, на тот момент мне было это понятно все. Поэтому Сереженька с живота матери был постоянно, конечно, в окружении прекрасной музыки. Но правда, у меня жена пианистка сама, Львовскую консерваторию закончила. И вот первый год, второй год, все время классическая музыка. Уже с трех лет он стал играть немножечко на фортепиано. Удивила меня его память. Когда он стал вообще немножечко говорить, мы одно стихотворение очень длинное, мы проговариваем только один раз, он тут же его повторяет. Когда он развел ощущения да. с памятью, а? да. да, память, да. Не, это не только музыка, нет. Ему безразлично, что запоминать. Но с музыкой было совсем по-другому. Когда он стал учиться в Академии искусств на Абалоне, Детская академии искусств, то я обратил внимание, что он просто-напросто просто смотрит в ноты и сразу их слышит, абсолютный слух. Причем не просто одну ноту, а весь аккорд полностью слышит. Мало того, он в 7 лет стал лауреатом международного конкурса скрипачей, потому что он учится на скрипке и на фортепиано одновременно, и пишет свою музыку. Причем очень интересную, очень красивую это музыку. Руки? В семь с половиной лет он написал уже и концерт для скрипки с фортепиано. И... То вы в себе дома гения, да. за принципом да, мозга. Да, да. Дальше уже ничего практически не нужно делать. Вот до четырех-пяти лет упорно мы занимались с ним. Правда, надо сказать, я знал один маленький секрет. Может, сейчас мы больше времени потратим. Кому-то это будет интересно. Есть такой доктор Сузуки, опять же, в Японии. Он обратил внимание, что если до 4 лет, ну, 5 лет, ребеночку что-то, даже пусть мы говорим, что он не, осоз... не совсем осознает, что происходит, дать какой-нибудь инструмент, например, скрипка, он будет играть, даже не понимать, что происходит, или чем-то другим будет заниматься, uh -huh. то это каким-то образом записывается в его подсознании, потом он этим не занимается, год, два, три и более. Но позже, когда он иногда самостоятельно к этому возвращается, он делает это идеально. Я это закладывал, когда он был маленький. Например. Я с Сережей сочинял музыку. Он еще даже не понимал, что это такое. Мы первое произведение, на которое написали в дом, это называлось «Вселенная расширяется». Мы начали с нотки ля, и нотками уходили, расширяясь. Правая вверх, левая вниз. Та-та-та-та. Вселенная расширяется, и вселенная сужается в другую сторону. Это была просто игра, но закончилась тем, что он потом, кстати, он начал сочинять без команды какой-либо. Просто подошел, говорит, папа, я сегодня сочинил концерт для скрипки. Я говорю, прекрасно. Ти ж ви так захоплюючи розказуєте про е, лікувальні властивості музики? Да, да. Ми її вже послухали. але Я пропоную не лише послухати, а й побачити в нашому наступному сюжеті, які ж є цілющі властивості мелодії. Давайте глянемо. Сприятливу дію звуків та ароматів на людський організм давно використовують у спа-салонах та під час косметологічних процедур. Адже залежно від темпоритму мелодії, масаж має кращий розслаблювальний чи навпаки тонізуючий ефект. Але тепер музикотерапію використовують і в медицині. І у стоматолога теж. Вмикається музика, вона зменшує больові відчуття. Ну якби відволікаючий момент, іде дедалі. Частіше музику включають і до комплексних профілактичних заходів, наприклад, до процедури у спа капсулі. Її часто застосовують для лікування радикулітів, гормональних збоїв, гінекологічних захворювань. А ще ванни з настою трав із гідромасажем та у комплексі з приємними мелодіями мають значно кращий оздоровчий ефект. Нормалізувати штиск можна лише послухавши музику. Коли ми підбираємо правильну частоту, там тембр, звуків можна або розширити, або звузити судини, тим самим сприяти на серце, на взагалі кровоносну систему. Е, призначається для людей з виготосудинною дистанією. Прослуховування мелодій чудовий спосіб зняти стрес після важкого робочого тижня, особливо якщо працюєте на керівній посаді, можна і самому собі влаштувати музикотерапію. Достатньо підібрати правильні композиції. Гітара діє безпосередньо на серце. Клавишні інструменти на шлунок, часто теж. І в фільмах, і взагалі ми спостерігали в ресторанах під час обіду, супроводжується музикою, ну, в основному клавішною, ну, піаніно, фортепіано. За допомогою органів чуття, за допомогою нюху, слуху йде подраздик в кору головного мозку. І потім вже з головного мозку йдуть імпульси, певний орган конкретно, підібрана музика правильна або ароматерапія, вже дає сигнал конкретному органу або системі в цілому. Музикотерапія має і протипоказання: гострі інфекційні захворювання, онкологія, недуги чи пошкодження шкіри. Тому як і будь-яке інше лікування, такий терапії має призначити медик. Ми подивилися, як стілює музика. Я знаю, що ви зараз проводите сеанси з музикотерапії. Розкажіть, будь ласка, з чого вони складаються в скільки потрібно часу, аби людина відчула цей ефект стілення? Ну, сеанси музикальної терапії я провожу, осінню буде вже 9 років. И они у меня постоянно изменяются, потому что со временем, с опытом приходят какие-то другие. Какие то ну, могут быть механизмы? Да, механизмы. Но один из самых основных и главных, я заметил, человек, приходящий ко мне или занимающийся дома уже по моим дискам, это разбитая просто классическая музыка для, uh -huh. для занятий дома, должен делать это все в радостном настроении. Расслаботость могут быть задовольные. Конечно, и всего, конечно. И да? оно должно очень сильно ему нравиться. После этого надо выполнять хотя бы самые примитивные, самые минимальные рекомендации, которые я даю на сеансах. Это мыслить позитивно, то есть никакого страха перед своим будущим. Это пить хотя бы 2,5-3 литра чистой воды в день, а не там, кофе, какао или, я знаю, там, пиво или еще что-то. Нет, просто воды, потому что организму не хватает воды для работы. Он переделывает все жидкости, которые попадают в организм, в воду для того, чтобы делать ферменты и гормоны. Чтобы а на это уходит да. энергия. Mm -hmm. Вот. Эм, э, ну, я знаю, ложиться пораньше спать, а не смотреть телевизор до часу или до а двух часов. Вот так что ночи. требуется с их рекомендацией? Да, Завершу да. Очень... Сколько часов требует, чтобы чувствовать эффект? Э, вы знаете, что самое интересное? У одного человека может быть и два, и три года. А были несколько случаев, которые меня немножечко так... Э, не то, что шокировали, удивили. Например, за один сеанс. Это был самый удивительный сеанс. Женщина... Много месяцев не стало мужа, там, проблемы у дочки с работой, много-много проблем. И вот в области сердца боль, серьезная боль в области сердца. И лечила она сердце, и была она в санаториях, и где только не была, не проходит, не проходит. И вот ты сказал, что есть такое лечение музыкой. На первом же сеансе, но ей повезло, ты был как раз сеанс, который я посвящаю Моцарта, это бывает раз в год на его день рождения. Она подошла к концу со слезами и говорит, вы знаете, я хочу вам сегодня позвонить, даже после этого сеанса, можно я вам позвоню? Или как-то там, потому что расскажу вам очень интересную вещь. Оказывается, это был у нее зажим какой-то энергетический, ну мы говорим, это душа у нее болела, ушел. Любимый и неповинное сердце Да, вичевало, да, потому что это вот отдает в область сердца, сердце здесь ни при чем. И вот слушая музыку Моцарта, во-первых, в же, тот же вечер она написала гениальное сочинение, то есть произведение, не поэтическое, надыхнула. да, надыхнуло. И она позвонила, сказала, что у нее прошла боль впервые за эти все годы, Моцарт. Я был удивлен, но я ее и не знал. Она просто сидит в зале, я ее и не знал. Вот такие чудеса. Ну и другое проходит. Ну, для этого я говорю... Еще, какие еще были выпадки силы, никаких захвореваний? Так, очень коротко, Коротко, все восстанавливается. Ну, в первую очередь, я бы сказал бы так, все-таки желудочно-кишечный тракт, потому что это очень важно. Центральная нервная система, иммунитет. Наверное, мы говорим центральная нервная система, но... Если о ней говорить, есть еще такая подсистема, которая называется эндорфинная система. Это наши гормоны, которые гормоны счастья, так называемые, наркотики собственного производства. Если она не работает, то есть ты не удовлетворен этой жизнью, ты не радуешься, то, в принципе, очень тяжело восстановиться. Я начинаю с этого, потом все остальное Уже стабилизуется. стабилизуется. А самим людям спевать, насколько добрый этот эффект. Народные песни, то, что ты сам спеваешь, выдаешь эти звуки, и ты да, на да, насыщаешься блуправо. энергией. Да, да, вы Смотрите, когда человек поет, он сам является генератором этой вибрации. То есть это не просто в пространство он очищает окружающее, а сам изнутри очищается. Знаете, как ваша мысль. Вы ее кому-то посылаете плохую, сначала она вас уничтожает, а потом уже дойдет до него, еще неизвестно, но вас точно уничтожает. То же самое и с пением. Если ты поешь, не что ты поешь, но радуешься, и тебе это доставляет наслаждение Пой себе на Це дуже ефективно. дуже ефективно. ефективне. Зараз я пропоную перейти до наступної частини нашої розмови. Це рубрика міфи. Я вас попрошу дуже коротко спростувати найпоширеніші міфи щодо музики або ж їх підтвердити. Хорошо. Світ, будь ласка, чи правда, що люди, які слухають таку важку музику, зокрема як рок, вони можуть не лише на себе ну, якби, наражати на небезпеку депресії, навіть психічне захворювання? Правда, це правда. А от якщо ти слухаєш, наприклад, спів пташок, як ми вже почали говорити, да, да, або да. ти самий водоспад, це заспокоює? Це правда? Звісно, саме так воно і відбувається. Скажите, вот есть еще такие твердения, что люди, которые пишут музыку, вы не можете в той музыке выписать свои какие-то проблемы, не хворобы. их Это так смотрится? Я сказал бы так. Вот создавая свои диски, я обращаю внимание не только какая-то музыка по красоте, там ритм, гармония, мелодия, а еще как она называется. Есть такое понятие, как программные произведения. Вот диск восстановления внутренней среды я делаю исключительно из этих соображений. То есть делал музыку, которую композитор сразу назвал, например, Шопен "Капли дождя" или Чайковский «Баркаро». Когда Чайковский Баркаролу писал, он сидел в Венеции и смотрел на воду. Мысль его была о воде, хорошая мысль, радостная. Это передалось и произведению. И когда человек слушает мой диск уже наложенными звуками волн, гармонизируется именно структурируется вода. Но если человек в это время писал произведение, например, называется, там, я знаю, там, ночь на лысой горе мусорского или там Шабаш ведьмы, или Синсанс Пляска да? смерти. Uh -huh. Ну, произведение с негативным таким оттенком и с названием. О чем думал человек, композитор? Это очень важно. Вам уже и или порадал. больной композитор написал. Я это очень внимательно изучаю. Находящееся в стрессовом состоянии нельзя применять. Информационная подоплека остается у произведения навсегда. Все же, дякуюсь, вы подтвердили поширеннейшие мифы. Пожалуйста. Пан Стефан, дякую, що прийшли до нас на передачу. Передача насправді дуже цікава. Я сподіваюся, що люди тепер будуть слухати більше позитивної музики, будь-більш позитивно жити і врешті будуть здоровими і просто щасливими в цьому житті. Це правда. Йо... Позитивні емоції це здоров'я, Негативні це не здоров'я ну, на цьому закінчимо нашу розмову. Ще раз дякую. Нагадаємо, говорили із Стефаном Недорицею, музикантом, диригентом і музикотерапевтом. А зараз традиційно додаткова інформація. Якщо ви хочете за допомогою музикотерапії зцілитися, відвідати сеанс у столиці. Це коштує 15 гривень. Можна придбати і спеціальні лікувальні музичні диски в книгарнях. на Кіровоградщині Їх можна знайти від 40 до 50 гривень. Як варіант, їх можна скачати в інтернеті на платних сайтах? Ця послуга обійдеться від 16 гривень. Наступної суботи поговоримо про те, як якнайкраще оздоровитися в рідко, і які мінеральні води для людей, з якими захворювання будуть як Тож не пропустіть свої запитання і пропозиції насилати на адресу редакції або на електронну скриньку. Наші контакти зараз на екрані. І з вами була Валентина Берник та програма «Ероздоров'я». Як кажуть, здоровими не тільки народжуються, ними стають. Бережіть себе.